Меня зовут Толя. Позыв, ну, не позывной, а так все называют кроха. То есть это не я не считаю, что ты позывной, это просто так говорят кроха, потому что маленькая. Просто парамедик. Вот, потому что я по образованию юрист. Uh -huh. Я помощник нотариуса. Когда все началось, я просто дождалась определенного момента, когда работа закончилась. И я с, полной, ну, с, с спокойной душой оставила работу вот, своего нотариуса и ушла сюда помогать. Сказать, я сильный больше специалист, нет, но, во всяком случае, помочь могу. То есть а был опыт. можете рассказать по поводу ситуации в Дебальце, как там с ранеными, как помогаете, что ездите? Ну, это сам, помогаем как. Раненые, да, были, были наши, сейчас там 5 200 наших находятся, хотят, пробуют их забрать. Сейчас я вроде зашел Донбасс, вот, раненых было очень много, ну, сработали все, как бы, как говорится, быстро, потому что ну, не только мы работаем, да, не только служба Хатабыча, да, МС Хатабыч работает. Нацгвардия работает, у них свои джипы, какие-то там один есть один мобиль. Вот, ну, о ситуации на Дебальцево мы узнаем от 128 бригады. То есть там есть меди, которые нам сообщают, что есть тяжелый, так как у нас это мобиль, то мы можем забрать тяжелого и, естественно, довести его в полной, так сказать, Ну, нормально довести, не не убить подруги, как говорят. Потому что если ты ложишь его в джип, ты просто его добиваешь. Я себя просто к этому подготовила, потому что ну я бы сюда не приехала, если бы я чего-то боялась. Смысл тогда ехать. Смысл ехать, если ты, ну, боец в твоих глазах будет читать испуг, страх. Зачем? ему тоже страшно, когда он получает ранение, он вообще не понимает, ну, что за ранение у него там. У него там, ну, осколочное разорванное, да, он не знает, насколько оно разорванное, да? будь то с ногой или без ноги, вот вопрос. То есть тут уже надо, как говорится, вот буквально вчера был такой раненый, который, ну, ребята с испугу просто все ему накололи обезболивающего, и, что очень плохо. Вот конечно, он, он и меня видел, и в то же время его трясло, он не понимал, что у него за ранение. Пальцы у него, слава богу, остались целыми, но он почему-то думал, что он без пальцев. Поэтому он паниковал, он говорил, что его жена там разлюбит и все остальное. То есть, естественно, что пришлось его успокоить. Слава богу, вот, и надеюсь, что скоро на днях мне позвонит и скажет спасибо и все остальное, так как это делают все бойцы. Ну вот, а что касается близких, родных, как вас вот, отпустили как добровольца сюда? Но мама у меня, она знает, что если я какое-то принимаю решение, то я это делаю. Свекровь моя, мама его покойного мужа, я ее не сразу подготовила. То есть я ей сказала, что я уехала, да, но я не сказала, куда. Я сказала, что я просто буду в госпитале. Но когда она уже узнала ну, с телевидения о том, где я действительно нахожусь, ну, мне просто пришлось поговорить уже, приехать и поговорить. И мы с ней вместе приняли решение, что да, пока, пока есть силы и возможности, я буду находиться здесь.